Называется память. Теперь я стала понимать, что значит помнить и гордиться. Народ, не надо горевать, врагу не стоит веселиться. Наш призрак нас не подведет, мы вместе память пронесем. И будет помнить наш народ о дяде Леше мозговом. Буданка, прочитай стихотворение, которое ты просил что. Горит Донбасс, слезал Донбасс, пылает наши степи, рыдает мать, жена в слезах, и гибнут наши дети. Идет нацист, ползет тогда, сметает все живое. Прости нас, матушка земля, за что творят такое? Не покорить врагам Донбасс, народ не станет на колени. И будет мир, и будет мать, и будут бегать дети. Честно, честно.